Привет. Короткая заметка. В актуальном Варкрафте объединили аукционы всех серверов, Орды и Альянса, всех фракций. Там сейчас творится нечто невообразимое. Только вы туда закладываете товар, и тут же опа, и вам прилетает денежка. То есть скупают все просто на раз-два. Вот такое лицо у вас будет, вот такое лицо, когда вы увидите этот аукцион. Это просто нонсенс. Просто нонсенс. Такого на аукционе еще не было. Я даже не буду вам специально показывать в этом видео этот аукцион. Просто придите и увидьте это. Если у вас есть какой-то персонаж, ну у любого человека есть персонаж, или есть возможность персонажа завести на актуальном Варкрафте. Просто придите и посмотрите. Там сейчас кавардак на этом аукционе. Просто весь товар разметают. Просто раз и нету. Был товар, стали деньги. Ликвидность максимальная. Просто заходите на аукцион и просто протестируйте это. Увидите это своими глазами. Хватит уже смотреть это видео. А вам, кстати, спасибо за донаты, которые вы присылаете по реквизитам в описании канала. Спасибо вам большое. Сейчас какую-нибудь эмоцию выдам. Уже на русском языке, да? В общем, вы когда придете на этот аукцион, то вы почувствуете силу.